thank you Ми у студії і ми вже анонсували сьогодні, хто у нас буде в гостях і нарешті перший гостьовий майданчик, гості вже тут, вони вже готові заходити, Паша їх, їх представляє. Ви їх бачите на своїх екранах, це Світлана Карапалова і Олександр Горбунов. Проходьте. Світлана Карапалова – соорганізатор концерту «Єдиний фронт. Народна перемога». Він буде посвящений ювілею нашого, ювілею нашого міста і відомий громадянин Олександр Горбунов, не талкайся, присаджуйтесь. У нас є велика презентація як такових. Ми зараз на неї подивимося, А пока Іра нам приготує кофе. Олександр Горбунов, громадський діяч, патріот, підприємець, має дві вищі освіти: захоплюється спортом і музикою. Життєве кредо – вирішувати складні нестандартні задачі. Подружений, виховує сина. Світлана Коропалова, співорганізатор благодійного концерту, присвяченого ювілею міста. Закінчила Кіровоградський державний педагогічний університет імені Володимира Вениченка. Довгий час працювала на радіо, захоплюється мандрівками. Заміжня. Кофі нерарома. Іра. Давай, давай, пара По старубці треба бути неновечко. Я говорити. Дню города 20 -го числа будет ä, концерт. Давайте поговорим Света о том, по как возникла а вообще ä, ну, идея названия концерта и вообще идея этого концерта, что там будет. Ну, во-первых, доброе утро. Доброе утро. Доброе мы ждали раз. это слово. Э, Во-вторых, идея... А какой-то условный знак должен Ну, знаете, утро ранее, нужно же нам всем как-то, да, какой-то условный знак для того, чтобы раз ты проснулся. На самом деле, идея родилась у Александра Владимировича. Поэтому, я думаю, он сейчас как бы об идее расскажет, а я уже о наполненности и о том, что, ну, какие очень интересные моменты будут, и очень интересные артисты, и все. И вы говорите, что очень на тебя а Александр рассказывает Ребят, ну, занимаясь Скажем так, и творчеством В том числе, и организовывая всевозможные Вечера, конкурсы там на, в, том же, в том же ресторанном комплексе вот, Мы пришли к такому выводу Что на сегодняшний день Все-таки, мы как совместить вот Все происходящее в стране К сожалению, то горе, та боль Которая, вот, все мы переживаем И все-таки тот праздник Который ну, немножко, но необходим для поддержки, для, для поддержки, для создания настроения. Все-таки праздники нужно отмечать. Мы решили сделать такой благотворительный концерт, но концерт, ну, своего рода необычен в чем? В том, что мы приглашаем на него только местных местные художественные коллективы. Я приглашаю на этот концерт общественных деятелей, политиков, депутатов. Ребят, приходите, и это своего рода свободная сцена, ну, естественно, хорошо организованная и подготовленная. Вот. Мы хотим дать возможность выступить каждому, но во время концерта наши волонтеры будут ходить и собирать благотворительные взносы. Своего рода каждый взнос это оплата за выступление, то есть оценка выступления каждого выступающего. Mm -hmm. по сути э, вот та сумма, которая будет набираться м, за выступление того или иного коллектива или э, артиста или общественного деятеля. Вот, это будет его вклад в, в проблему. мы будем э, решать, куда эти деньги направлять уже потом по потребности они будут идти однозначно, то ли на лечение раненых наших ребят, э, то ли на потребности их э, э, все для победы. Вот. вот, в этом и будет заключаться такой рейтинговый концерт наших, потому что, ну, кто-то считает себя звездой, мы посмотрим, насколько угу. он звезда в этом городе. Уже вызначена килькис коллективов? чи люди еще может долучаться? Ну, смотрите, на самом деле до концерта, ну, грубо говоря, два дня, угу. да, там два с половиной. До сих пор раздаются звонки, до сих пор очень много коллективов, которые, ну вот, хотят хотят принять участие в нем, которые хотят там поиграть, которые хотят попеть, там, потанцевать, хотя в принципе у нас формат все-таки песенный, ну, если честно. Да? Как бы у нас есть живые коллективы, очень известные, как сказала Александрович, начинающиеся, начинающие есть коллектив, который там, ну, грубо говоря, средний возраст 20 лет, а есть который средний возраст 50. Да? То есть ребята собираются, играют там, и дарят свое творчество вот, непосредственно 20-го. Кроме того, хочется отметить, что Недавно буквально стартовал проект Песни Еднания mm. это всеукраинский проект. Кировоград был первый в этом проекте, и руководит проектом, если я не ошибаюсь, Валентин Джасан вот он откликнулся. И значит, они с удовольствием, значит, нам э, предоставили этих финалистов. То есть 15 человек, 15 финалистов, группы, исполнители. Э, я подчеркиваю, только авторские песни, песни Еднания, то есть про Украину, про любовь к городу, про любовь к стране, про любовь друг к друг другу. Да, э, это авторские песни, еще раз подчеркиваю. И эти все песни войдут ну, по итогу, как бы, да, как, мне, как нам сказали, в сборник песен, которая будет распространяться на всей территории Украины. И именно эти финалисты, Именно эти ребята будут участвовать в нашем концерте, что, в принципе, тоже очень здорово. Это все эксклюзив такие непоганы для а, Кировограда. Да, однозначно. То есть там песни, которые ну, мы никогда не слышали, которые отсюда, отсюда, да, которые продуманные. Кстати, ресурс будет Павел. Ну, так, в общем, приду посмотреть. Да, да, да. Обязательно, обязательно приходите. Да. Вот. Поэтому я думаю, что концерт будет, да, ну, мы честно скажем, звезды не будет. Но... А кто знает, что будет через 10 лет, Да, естественно, да естественно. конечно. А через 10 лет там, не знаю, Маша, которая там, грубо говоря, будет петь песню про Кировоград, да, будет звездой, и мы будем гордиться, что именно на нашей сцене, именно на 260-летие города, именно под нашим чутким руководством, нашем концерте она была первая. Ребят, ну первая. вообще хочется, чтобы, знаете, вот каждый пришел и м показал то лучшее, и вот то, что у него внутри, то, что в душе, то, что лучше получается, чтобы не стыдно было. И, естественно, я напомню о том, что это, этот концерт будет все-таки рейтинговым. Тобто я думаю, що має бути изюминка в тому, щоб виступити лучше, зібрати як можна більше э, тих денег і зробити свій вклад в нашу общую победу. Не знаю, за вашими словами, у мене э, таке одне слово тільки напрошую, щоб це, це якийсь такий щирий концерт, сердечний. Я не знаю, от ви говорите про те, що люди будуть виконувати свої авторські пісні, і тобто, і справді, самі ж глядачі будуть визначати їхній рейтинг. Я вважаю, що це круто в першу чергу, от саме і для Дня міста, тому що можливо таким чином показати саме обличчя Кіровограда, з котрої до котрої це буде. Значить, В 18.00 в Ковалевском парке мы приглашаем абсолютно всех: берите друзей, гостей города, берите семьи, песенники, гитары, да. дрова, да. если да. что Это ну для костра вдруг. Ну для костра. Ну, у меня, например, всегда да вот ассоциация щири песни, как вы сказали, Речка, да, это костер, да, гитара, Сечка, это центр города, да. это все таки да, парк. Но это. Секундочку. Можно вы сейчас себе еще прибавите задание там, я не знаю, обустроить места, потому что чтобы он не сгорел. Можно взять и дрова, потом ними пить до дома и развести его. Так мы и сделаем, конечно, продолжение ведь праздника должен быть. Вот 18:00 мы начинаем ну, а завершаем, знаете, как, как настроение, как... то есть, опять же, поскольку до сих пор идут звонки, и до сих пор мы определяем, да, как бы, э, ну, пожалуйста, можно там и выступим, там, да, там, те же политики сейчас там которые умеют петь по-настоящему и классно это делают. Те же общественные деятельные, которые там стихи читают, они все, в общем-то, откликнулись и очень хотят. Хотят выступить дети-инвалиды. Дети-инвалиды хотят выступить. Поэтому сказать, что вот конкретно мы в два часа войдем, я не могу сейчас. Александр Владимирович не скажет, Да никто не может ответить. Ну вот как на душу ляжет оно. Да, дети-инвалиды, вот наш реабилитационный центр. Там ребята выучили стихи и хотят почитать. То есть я думаю, что э, будет душевный, э, хороший концерт. Не без Да. По семейному. Да, сказать, да. да по вот семейному. В узком городском кругу. Мы, от, мы отпразднуем наши да. 260. Да, да. Что для вас лично день города, как для Кировоградцев, как для людей, которые не просто Кировоградцы, а которые активные Кировоградцы? Ну, вы знаете, Павел, наверное, это все-таки день для подведения итогов каких-то итогов, что сделано, итогов, что потому что ну, все равно мы отчитываемся о проделанной работе, все-таки строим планы на будущее. Новый год есть Новый год, а это своего рода любой день рождения, он для нас такая знаменательная, переживательная дата. В этом году она, конечно, омрачена всем происходящим, но в любом случае и в этих условиях нужно думать, как жить дальше, как выживать, как строить свое будущее, будущее детей и города. Я люблю свой город, это, это однозначно. То есть было ну, э, очень много да, там, возможностей уехать, там, покинуть, начинать где-то. Но э, это моя родина, я здесь родилась, я люблю этот город. И э, да, может быть, раньше, знаете, все-таки, э, ну вот праздник, концерты, звезды, пойти с друзьями собраться с продолжением, да, то сейчас и к дню города, и к дню независимости, и ко всему совершенно по-другому относишься. И говоря, на День независимости я вообще, в принципе, говорить не могла, потому что были слезы постоянно. Это действительно, ну, в этом году это очень серьезный праздник со слезами на глазах. А День города, ну, это день рождения моего города. Я не хочу, чтобы, ну, не дай бог, здесь что-то... Происходило. Это мой город, я его люблю, и буду праздновать в этом году день рождения совершенно по-другому, с другим пониманием. Я думаю, все кировоградцы, да лучше, такие же патриотичные, такие же шире, такие же кировоградские. Да, огромное спасибо вам за интересную беседу. Традиционно от нашего партнера «Формулы Смаку» такие вот небольшие сладенькие подарки. Это десертный хлеб, угощайтесь, спасибо. Спасибо, Я спасибо. понимаю, что нужно было сразу кофе подать. Но, не менее. Тогда спасибо. бы мы вряд ли бы поговорили, потому Вы что очень да. вкусно, мы бы просто красиво покушали бы с утра. Друзья, у нас сегодня в гостях была Светлана Карпалова и Александр Горбунов. Огромное спасибо. Я Ждем вам. вас всех в Ковлевском парке 1800 в 20 часов, правильно, да? да, в субботу. Приходите, будет интересно, будет по-настоящему и покерово-градский, как и никогда. Огромное вам спасибо. Спасибо. Проходите Хорошего к нам еще, дня. а мы продолжаем.